Давайте уже определимся, что лучше, когда гардеробная проветривается или нет. Мы вот считаем, что лучше, когда она проветривается. Самый лучший вариант для этого – раздвижная система. Потому что есть внизу и вверху по несколько миллиметров зазоры. Между дверьми есть несколько миллиметров зазоры. И воздух циркулирует. Одежда не заванивается. Нам кажется, это классный вариант. И не бойтесь, что внутрь попадет пыль. Но она туда все равно попадет вместе с одеждой. Зато проветривается.